Всем привет, ребята, вы на канале KitKat, с вами я, Кат. И да, я, к сожалению, заболела. Поэтому от меня видео пока что будут поступать реже, чем были. А от Кит, ну, в принципе, нормально, как и было, да. Вот. Кстати, ребята, важная информация. Ждите распаковку клетки буквально через 2-3 недельки для волнистого попугайчика. Почему у меня будет 2 клетки? Я вам объясню это уже в другом видео. Вот. Ну что, ребята, спасибо всем за внимание. Я вас очень всех сильно люблю. Спасибо всем большое, то, что вы нам просто подписались на нас целых 50 человек за один день, вы понимаете? Раньше у нас было 4530 подписчиков, а теперь у нас 4580 подписчиков. Ну что, ребята, с вами вы на канале были KitKat. Я вас всех люблю, спасибо за внимание. С вами была я, Кат.